Твой дом еще надолго сохранит моих духов кармическую тайну. И непрерывно между нами нить, возникшая как будто бы случайно. Запомню утро, вечер, день и ночь, сплошным потоком самоузнавания, желание скорее сорваться прочь и прочие безумные желания. Горчат и дразнят терпкие духи, хвалила ты искусство парфюмера. Я помню, как читали мы стихи, захлеб, без сна и безо всякой меры.